Старики дали знак. Гонка началась. Невеста мчалась впереди, на удалении. Жених за ней. На всю жизнь последующую запоминает невеста эту волшебную скачку. Побег от желанного жениха, с которым мечтает быть неразлучной всю жизнь. И жених никогда не забывает, когда гонял ее под гомон и свист соплеменников. Так было и на сей раз. Мчалась невеста впереди птицей летучей. Жених за ней. И встречный ветер обнимал обоих, целовал на лету, шептал, что нет и не будет в их жизни большего счастья, чем эта погоня. Ближе, ближе топот и храп настигающего коня. И вот они уже скачут рядом, парой, стремя в стремя. Вот он обнял ее на скаку, а она прыгнула к нему. Вот он поцеловал ее, затем они поцеловались еще и еще. «Я люблю тебя! Ты моя!» — с радостью крикнул он. «Я всегда буду твоей!» — в ответ крикнула она.